Всем здорово, с вами Вова, компания Electronic Россия, город Нижний Новгород. И в последнее время много вопросов. У нас поступили Electronic 2011, которые давно ждали. Они в корпусе МДФ, невысокие, мощность 80 Вт. И также поступили Electronic 2053, Firebox 800, тоже 80 Вт. Только уже динамики 10 дюймов и высота 93 сантиметра. То есть там 25 сантиметров разница у них в высоте. Написали, сравни их, покажи, как будут звучать. И много очень просите, чтобы сравнивал именно на роке. Поэтому так и сделаем. Этого видео будет два варианта. На ютубе с группой «Сектор газа» трек «Туман», а на Яндекс.Дзен группа «Ария» трек «Беспечный ангел». Кстати, вот ссылочка на Яндекс.Дзен. Нажимайте и смотрите этот клип. Если вы не смотрели полный обзор на Electronic 2011 и 2053, все ссылки будут в описании. Или вы можете мне написать в WhatsApp, я пришлю ссылочку на видео. Вот номер телефона WhatsApp или позвонить по номеру телефона, который на щите. А теперь давайте будем тестировать. Сначала Electronic 2011 включим, а потом Electronic 23. И это YouTube-версия с группой «Сектор газа». Отключай петличный микрофон. Было так легко, но на шею бросили аркан. Солнечный огонь, атмосферы бронь пробивал, но не пробил туман. И мертвый месяц еле освещает путь, и звезды давят нам на грудь, не продохнуть. И воздух ядовит, как ртуть, нельзя свернуть, нельзя шагнуть, и не пройти нам этот путь, такой туман. А куда шагнуть? Бог покажет путь, Бог для нас всегда бесплотный вождь. Нас бросает в дрожь, вдруг начался дождь, нас добьет конкретный сильный дождь. И месяц провоцирует нас на обман. Это звучал у нас Electronic 2011, и теперь включаем Electronic 2053. Также отключай петличный микрофон, пишем на стерео. Было хорошо, было так легко, но на шею бросили аркан. Солнечный огонь, атмосферы бронь пробивал, но не пробил туман. И мертвый месяц еле освещает путь, звезды давят нам на грудь, не продохнуть. И воздух ядовит, как ртуть, нельзя свернуть, нельзя шагнуть, и не пройти нам этот путь, такой туман. А куда шагнуть? Бог покажет путь, Бог для нас всегда бесплотный вождь. Нас бросает в дрожь, вдруг начался дождь, нас добьет конкретный сильный дождь. И месяц провоцирует нас на обман, и испарение земли бьет как дурман. Друзья, вот так вот здорово, круто и богато отзвучали Electronic 2011 и Electronic 2053. Если смотрели версию с «Сектора газа», то переходите по ссылке, которая, кстати, тоже будет в описании, и смотрите на Яндекс.Дзене версию с группой «Ария».
Полный обзор на эти модели будут в описании, также 2 отдельных ролика. Не знаете, где описание, пишите на номер телефона Viber, WhatsApp, обязательно вышлю и прайсы, и ссылки, и проконсультирую. Все в WhatsApp или Viber. Также можете звонить по номеру телефона, который на щите. Обе модели достойные. 2011 МДФ корпус, радиомикрофон в комплекте, небольшие габариты. Electronic 2053, 2 динамика по 10 дюймов, 2 радиомикрофона и богатое управление сверху. Если видео понравилось, подписывайтесь на канал, особенно на Яндекс.Дзен. Ставьте лайки. А на сегодня у меня все. С вами был Владимир. Пока-пока.